Всем привет! Сегодня 8 ноября. У нас ветер сильный и снег. Мама тут уже вычистила частично. Видите, какая погода. Я вышла машину помыть. Вот такую погоду. Машину помыть, да снег убрать. Вот. Сейчас накачается. Я вот внизу хочу помыть немножко. Накачается, наберет. Там мама чистит, все очищает. Теплой водой хочу помыть. Грязная все снизу. Вот. Смывает хорошо. Сейчас щетку возьму, щеткой помою, тут снизу тут немножко грязь. Колеса отовсюду. Ветер такой. Слышите, какой прям ветрище. Порывы ветра. Ладно, сейчас отмою, потом сниму видео, вам покажу, как помыла машину. Прям буранит. И погоду вам поснимаю немножко. Что творится тут. Пойду сейчас выносить мусор. Покажу порывы ветра, какие. Пакет у меня. Надеюсь, тут у меня вот такая пока погода. Помойку сюда. Вот, смотрите, что творится. Алтайский край наш. Погодка. Пойду за лопатой тоже чистить с мамой вместе. А снизу скользко. Ноги прям идешь, это скользят. До снега у нас. Куча. Да, снег-то влажный. А? Плюс будет 2. Плюс 2 будет. Маленько помыла машину чуть-чуть. Полоснула там снизу теплой водой. Пойду за лопатой. Это немножко помыла. Ну, погода такая. Ничего не сделаешь. Алтайский край наш. А с крыши-то капает. С крыши поди еще снег упадет мне на голову сюда. Погода. Хорошая погода. Пойду маленько помогу. Что, здесь поубираю. Мама все вычистила сегодня. Практически. Телефон отключить не могу. В перчатках. Как вам погода наша нравится? Мокрый вообще. Ой-ой-ой-ой. На трассе что творится, я представляю. Тем более толком не
вообще дорогу там. Но вчера не чистили. Мама ехала с Барнаула. Я тоже в город ездила. Я трактор не видела. Не знаю, как сегодня. Вот. Ох, и погода в Алтайском крае. Всю ночь метель. Свет мигает у нас. Сегодня опять дернуло что-то свет. Не знаю, в Березовке вообще что-то отключали. Проблемы со светом у людей тоже. Ворота. Да, эти старые. Мы так их не переделали. А? Да, маленько их. Ну и покомпактнее. Снег. Вот один рядом. Ох и ветер. Я в двух шапках. В двух шапках аж на. Две одела, чтобы не продувало. Штаны дутые. Куртка зимняя. Такую красавицу. У меня тушь вся разъехалась. Я же накрашенная вышла. Все по лицу прокатилось. Да, подальше снимай, брать меня лучше. Вот так начался сезон у нас. Начался, говорю, сезон. Ой. Лопата. Снега, сугробы. Очень мокрый. Очень холодный снег такой. Ветер холодный. До дороги убираем. Потому что дорога тоже нам как бы нужна. Ого. Заканчиваем. Да, сейчас я тут, ой, открою воротчики. Ох, открыла воротчики. Ой, тут тоже все вроде расчистили, опять началось. Ой, скользко как. Я говорю, вроде как почистили все это. Ну, Аня машину помыла, ну как смогла, так помыла. Чистила уже сегодня. И опять снегу. Куча. Ох. Да. Да, бросаю. Только я ямы не заваливаю. Там. Да, вот сюда кидаю, там яма. Да. Да, там нельзя. Ну все. Почищаем, чтобы когда Илюшка выходит, было хорошо Илюшке заходить. О, как дергает ворота. Ой-ой-ой, такой ветер вообще ужасный. Ведь сегодня уже убрала. Нет, опять снова снег. Ну все, на сегодня все, хватит со снегом бороться. Снежок. Ой. Да. Вот так. Ох, такой буран, Алтайский край, такой ветер. Вообще прям метет ветер. Ой, такой прям вообще сильный. Аж навоет. Ой, метет. У нас там ограда, да, отстала, говоришь. Надо ее привязать. Но она не упадет, там есть на чем пока держаться. Ну, тут вишня у нас, ну придется на вишню убирать. Ой, вышла прям на ветер.
Да. Вот такой у нас буран, да? Вот такая у нас метель. Уже убрала здесь и опять намело. Заметает прям. Уже убрала. 3 дня будет это вообще. 4 дня? 3 дня, с 7 по 9. А вот такой вот ветер, Да. такой вот буран, да? Ну, как бы, да. Ой, кошмар. Вот нам ворочить снег-то. Ворочить нам снег-то вообще очень великолепно. Ну ладно. Все. Да. Всем пока. Всем пока, ребята.